Очень ценные деревенские знахарские средства от кашля. Сегодня мы рассмотрим 10 способов, как избавиться от любого кашля. Итак, если вам интересно, смотрим до конца. Первое. От продолжительного грудного кашля следует вытереть грудь сухой суконной тряпкой, затем втереть досуха нутряного свиного сала или топленого масла. Следует прибавлять небольшое количество соснового масла к свиному салу, которое считается лучше, чем топленое коровье масло. Второе. Взять ржи, овса и ячменя, добавить циркорий и 2 грана очищенного горького миндаля и пить это как обыкновенный кофе. Можно пить с горячим топленым молоком. Третий способ. Кипяченый сок репы с сахаром или медом. Лучше, конечно, с медом. Также очень полезно при врачевании болей в груди от простуды и кашля. Четвертое. Изрезать на мелкие кусочки и вскипятить 10 головок лука и 1 головку чеснока в непастеризованном молоке до тех пор, пока лук и чеснок не станут мягкими. Прибавить немного сока мурэ. Это дерево иначе называется плющик или собачья мята. Добавить к меду. Доза по 1 столовой ложке в час в течение всего дня. Пятый способ. Гоголь-моголь. Яичные желтки взбить с сахаром и ромом. Также сильно помогает от кашля, если его есть натощак. Шестой способ. Смешать сок редьки или моркови с молоком или медовым напитком. Половина сока и половина молока или медового напитка. Доза по 1 столовой ложке 6 раз в день. Седьмой способ. Смешать 2 столовые ложки непастеризованного сливочного масла, 2 желтка, свежих яиц, 1 чайную ложку пшеничной муки и 2 чайные ложки чистого меда. Принимать внутрь по 1 чайной ложке много раз в день. Восьмой способ. От кашля очень полезно пить березовый сок, березовицу или сок кленового дерева с молоком. Девятый способ. От сухого кашля полезно делать втирание в грудь такой смеси. На 2 части деревянного масла 1 часть нашатырного спирта. И последний, 10-й способ. Для облегчения отделения мокроты полезно принимать внутрь сироп брусничного сока с сиропом сахара или меда. Этот сироп надо принимать довольно часто, по 1 столовой ложке на прием. Во время лечения этим средством полезно пить вместо воды или чая отвар из полевой клубники. Вот и все. Можете выбрать любой из 10 способов и лечиться. Желаю всем крепкого здоровья. Не болейте. Всего вам хорошего. Если понравилось, подписывайтесь на канал. Впереди еще будет много интересного. Всем пока. До новых встреч.